першої допомоги знаємо, ще зі школи план евакуації під час пожежі є на кожному підприємстві. А, от що робити, коли горить ваш бізнес? Тут вогнегасником не зарадишь. Та й высокий паркан мурувати, аби втримати працівників, сенсом немає. Часто, если компания проживает такой кризис и выходит на новый уровень своего развития, часто эта команда, она э, уже настолько сплочена, настолько сработана, что она становится намного более эффективней, чем молодая. Добре, Ольга, що вам траплялися такі оптимістичні фінали. То готовими бути треба до будь-чого. В будь-якій економіці є кризи, і з цього кризису треба виходити. І навіть ліквідація підприємства, а, скажімо так, передача неліквідного того імущества, або активів обанкротчества підприємства новому ефективному власнику, який буде створювати там робочі місця і нового платежника налогів, це теж є, скажімо так, відновлювальна процедура. банкротства предприятия. Не только санация а через реструктуризацию и сохранение этого бизнеса или уже дробление. Знайомтеся, Павло Михайлиди, президент спилки кризовых менеджеров Украины. На сегодняшний день кризис-менеджер выполняет функции временного руководителя предприятия, к которому он призван как специалист со стороны принять порой непопулярные меры, взаимодействовать с трудовым коллективом, с поставщиками товаров и услуг и быть посредником между собственником предприятия и другими заинтересованными сторонами, с кем работает само предприятие, и реализовать те механизмы, которые направлены на изменения в лучшую сторону. Сегодня такая посада на постине основе не зайвою будет. Хотя функционирующий в условиях регулярной кризис, каждый керівник мусить владеть секретами антикризового управления. Руководитель для внешних каких-то отношений, должен быть достаточно твердым, своих людей защищать. А внутри компании, конечно, он должен ну, в первую очередь влиять, скажем так, сначала своей личной харизмой, объяснением. Если что-то уже не получается, предупредить людей и принимать санкции. По сути, не обязательно кризис-менеджеру выполнять все эти функции. Команду главное подобрать и управлять. Команду специалистов, которые в той или иной сфере глубже разбираются, чем сам кризис-менеджер в кадровых вопросах, в вопросах производства того или иного направления там, в сфере экономики. Главное – экономическая основа. Ну і безусловно, юридичні помощники, котро все реалізують с законодательством, яка між іншим у цій сфері не ідеальне, та нехай вам не доведеться із ним зіткнутися стабільної погоди у вашому офісі.